Приветствую всех на своем канале. Здесь кадры, как мы заливали теплый пол в своем доме в СНТ. По маякам, мешая в ванной, все это муж носил ведрами, выливал, равнял. Я работала миксером и наполняла ведра. Ты то бали посуешь? Угу. Мы уже все залили. Мы уже все залили. Вы, да? Мама и папа все залили. И теперь можно уже будет плитки ставить. Чего ставить? Плитки. После заливки пола принялись к шпаклеванию и штукатуриванию стен. Здесь маленький мой оператор снимает, как я выполняю эту работу. Немного прохожусь шкуркой для того, чтобы убрать неровности после шпаклевки. Пошпаклевала немного над дверью, были большие ямы, здесь еще остались. Эту стену шпаклевала, вот эту. В коридоре выставили маяки. Это лестничный пролет у нас. Здесь тоже шпаклевала. Наношу раствор штукатурки и провожу по маякам для выравнивания стен. Вот так вот это все вышло. Далее я также все это зашкурю и нужно будет зашпаклевать. И в ванной здесь будет стоять унитаз. Здесь все гидроизоляцией прошли. Вот такой вот мастика. Уже подсохла. Это душевая кабина. Для душевой кабины взяли уже мозаику вот такую. Разметили, где у нас будет стоять теплица. Муж выбивает столбы, и затем будем, мальчики помогают нам очищать место от травы для будущих грядок. Здесь они помогают гнуть дуги для теплицы. Основание теплицы у нас металлическое, и будем накрывать все это поликарбонатом. Вот так наша теплица выглядит снаружи. Так как участок у нас находится под уклоном, выставляли теплицу мы по линии горизонта, и вышло все это не очень ровно. Здесь муж делает трубу для нашего камина.
сначала вырезает, затем выложил трубу из кирпича. Здесь она вот видна. Здесь нужно подшить нашу крышу для того, чтобы тепло сохранялось в доме, чтобы не было ветра между пароизоляцией и металлом. Вызвали специальную технику для того, чтобы нам вырыли перед гаражом и домом такую траншею. Туда мы поместили трубу, засыпали это отсевом, для того, чтобы вода не проникала под фундаментом в гараж. Потому что у нас там иногда, если большие дожди, все это заливало. Переместились работать в доме. Здесь мы минеральную вату закладываем между стропил, крепим это все веревками. Далее будет пароизоляция. Уже одна минута. После работы все это нужно было вымести, пропылесосить, и сейчас детки наши помогают нам вымыть пол. Здесь я расшивала плитку, офуговала ее, и мне Арсений помогал все это вымывать. Вот так это выглядит перед установкой лестницы. Муж начал устанавливать ступени, которые склеивала в гараже. А здесь на этапе Сеня с Лешей помогают нам покрывать это все маслом. Муж выровнял пол для того, чтобы продолжить укладывать плитку в районе камина. Это труба выведена теплого пола и для обогрева воды. Это козлик наш служит для обогрева домика. Здесь плитка уложена от начала камина. Сзади стоит нагревательный бачок, выведены трубы, поставили дверку, и продолжает муж укладывать кирпич.
Все, камин закончен, можно любоваться на огонь.